Ну, я вот девочкам на лагере писала письмо, и, хотя вот ну, я понимаю, что там многие будут даже, может, где-то фыркать на хм, реабилитационный центр. Я это понимаю, ну те, у кого там родители приезжают, поддерживают их и так далее, я это понимаю. Но я могу сказать сейчас на, на миллион процентов, я довольна, это джекпот. Это такой джекпот. Ну, и это шанс. Для каждой. Даже для той, у которой есть дом. Это шанс основная как бы проблема для меня, вот я ее вижу, это излечить душу тех условиях, в которые они проживали, это тяжелые условия. Многие теряются навычки и, скажем так, все по режимно. Когда они сюда поступаем, мы стараемся, ну не то что ломать, мы их не ломаем. Мы говорим, что здесь все совсем по-другому и хотим их научить жить по-новому или же вспомнить то, что они когда-то забыли, находясь в этих местах решения свободы. Нагрянный, фармацевтической промышленности. Вот, для мази, в мази тоже добавляются да, вот. Ну и также в основном используется для сечи. А мы была не Что? Мыло? Да мыло еще не нашел. Да мыло еще пока не дошло. Вот этот проект выгодно отличается тем, что именно существует связь еще до того, как люди выходят из мест лишения свободы, что идет общение между сотрудниками учреждения и центра. Мы сейчас работаем со всеми учреждениями, которые находятся в Украине. И наше сотрудничество достаточно продуктивное, потому как мы все строим еще и поддерживаем человеческие отношения. То есть не только там присылая информацию у нас, присылая журналы, а и наши сотрудники, а с недавних пор и некоторые участницы в виде волонтеров, они едут в колонию, они общаются с женщинами, с девушками, они рассказывают им о центре, завязывают личные отношения какие-то, и потому как намного эффективнее, намного проще увидеть человека, к которому ты приедешь, как выглядят эти люди. Чем, ну, сто раз о них читать. Вообще, это был, на мой взгляд, очень важный шаг в декабре прошлого года, когда именно сотрудники всех учреждений по увидели, что это такое. И результат, как я понял, на сегодняшний день уже определенный есть. То есть намного больше наших подопечных уже стало ехать, а это значит, что намного больше наши сотрудники уже могут объяснить осужденным, что их ждет, что их действительно ждет помощь, и они могут взять ответственность на себя за то, что они им обещают. Атмосфера обалденная вообще. Атмосфера, ну, именно такая родственная, именно такая семья вот. Здесь, здесь уют дом, здесь как-то мы все вместе, Здесь нет нервного напряжения. После лагеря здесь совсем все по-другому. Такие условия, даже вот таких условиях. Но потом проходит это время, то есть, и они уходят там, на свой хлеб, да, уходят отдельно, ну, все, они уже отсюда уходят. И у них даже есть сравнение. То есть, как было там, как было в зоне, как было до того, как я села, и как у меня сейчас. И к чему-то можно стремиться. То есть, я хочу, чтобы у меня было каждый день мясо, я хочу, чтобы, ну, ну как бы, то есть, можно это добиваться. Но, то есть, ты уже, уже, как бы, ты прожила эту жизнь, уже как бы ты уже это, ну, увидишь понимаешь что как было там и как как он меня сейчас. то есть каждый человек строит свою жизнь и Бог конечно есть но он э, вот многие люди там допустим верующие говорят что Бог вот, создал Бога нужно любить Бог мне даст здоровье Бог мне даст все если ты сама этого не хочешь то Бог тебе ничего не даст если ты сама будешь пить колоть, ну там Работа центра построена на индивидуальном подходе. Мы считаем, что это наше конкурентное преимущество, хотя оно требует больше ресурсов человеческих в первую очередь, но оно более эффективно, потому что мы можем учесть потребности каждой участницы и помочь ей именно в том, что ей нужно, а не подходить шаблонно. И это не новый подход в мире но в Украине он используется не так часто, потому что, вот, как я уже сказал, требует больше ресурсов. У психолога свой объем работы, у нее как индивидуальные и групповые занятия, точно так же у соцработника они работают согласно графику работы. Потому что программа она состоит из четырех блоков, и каждый блок имеет подблоки, то есть занятия. И это теоретические, скажем, Теоретическая часть работы с девочками, она тоже важна. Я могу пойти к психологу, но обычно, если я иду к психологу, я потом выхожу от психолога все в слезах. Вот. Но я понимаю, что я это достала. Достала и проговорила это все. Вот. Ну, да. Вот так вот. А если вы реально хотите изменить свою жизненную ситуацию, если вы хотите чего-то другого, если вы мечтаете о чем-то другом, то вам тогда лучше обратиться к нам. И мы вам поможем. Мы поможем разобраться в своих реальных чувствах. Мы поможем найти те ваши личные, личностные качества, на которых вы, собственно, можете построить свой хотя бы фундамент успеха. Хотя бы обозначить те точки, вехи, к чему мы реально можем стремиться. Они уже покидают привычный сценарий своей жизни, который вот они жили до заключения, во время заключения фактически личность перестраивается. Она перестраивается адекватно адаптироваться к окружающему миру. Так, классно, все посмеялись. Заключается упражнение это в чем? Чтобы получить поддержку и ну, какое-то там внимание для себя любимого. То есть каждая сейчас из вас придумает движение руками.

Сейчас на 15 мест, которые есть в центре, у нас 18 участниц. И мы видим большой лист ожидания. Около 250 женщин сейчас находятся в листе ожидания. Мы видим... То, что программа доказала свою эффективность, поскольку 85% женщин, которые проходят программу, являются социально устойчивыми после, после выпускного центра. Они устраивают успешную жизнь, продолжают работать, создают семью и дальше успешно живут, не возвращаясь в мест решения свободы. Они имеют доход они имеют место жительства, они не находятся в употреблении в активном. То есть, можно сказать, мы помогли им вернуться в общество. И они теперь граждане, которым мы можем гордиться. Я думаю, что мое интервью, если посмотрят мои колонии, зная меня, но мне уже поверили тому, что я говорю сейчас. Потому что так какая я была на лагере, это два совершенно разных человека, абсолютно разных человека. Именно в том плане, что ну, я не то, что советую, это ну, я сказала только, что это джекпот. Это любой, любой девочки заключенной, даже той, у которой есть дом. Здесь реально можно вот именно выплыть, нормально выплыть. Я это понимаю. Главное просто с умом это сделать, без криминальной романтики. Я вижу светлое будущее своего дальнейшего и пребывания, и удаления отсюда, с центра, то есть самостоятельную жизнь. То есть я, ну, как бы, ну, ну, просто классно, что я вот сама изъявила желание, что мне люди как бы идут навстречу, то есть по моему желанию, как бы, как, знаете, по Библии стучите, и вам откроют. Вот и все. Здесь очень здорово, здесь помогает, здесь очень хорошая адаптация, здесь просто супер. Здесь просто становится другим человеком, вообще другим. Ты забываешь все поганое. Мы здесь как дома, просто как дома. Это все спасибо соцработникам и нашему директору Ане Николаевне. Я хочу сказать, что и настроить тех девочек, которые еще находятся или которые готовы выйти, что все возможно в этой жизни. Все э, можно изменить в этой жизни. Не бойтесь мечтать, не бойтесь надеяться, не бойтесь доверяться и верить людям. Это как бы для девочек новый старт. Это ну, хороший повод изменить что-то в своей жизни, уйти от обид и ошибок. И дом на полпути всегда для вас открыт. Мы поможем вам реализовать все ваши мечты и ожидания. Центр такого рода, как сейчас существует Центр Дом на Полпути, он единственный и уникальный. И финансируется полностью благодаря Королевству Швеции. И на данном этапе, на котором находится Конвитус, для нас очень важна поддержка государства и обеспечение жизнеустойчивости этого центра после того, как закончится международное финансирование. Для нас очень важно и сохранить уникальность этого центра с точки зрения тех, той целевой группы, для кого предназначен этот центр. Это женщины, которые освобождаются с мест лишения свободы. И э, наше сотрудничество, оно построено на плотном взаимодействии с государственной пенис службой и работой над постоянным улучшением и пересмотром программы э, с целью э, внедрения и, инноци... и инновационных элементов и э, э, и адаптации этой программы под э, те потребности, которые существуют у женщин, которые приходят к нам. Наработка таких практик, которые созданы вот в ходе даже этого проекта, это может стать хорошей моделью для местного самоуправления, которое в нашей стране, я надеюсь, может быть со временем, достигнет уровня развития европейских местных органов власти, которые диктуют государству свои интересы и сами делают то, что нужно для того, чтобы вернуть члена своей, своего местного общества вернуть свое местное общество и быть за него спокойным. То есть оказать ему всяческую помощь для того, чтобы он больше никого не беспокоил. То есть жить одним коллективом. Поэтому в таких моделях и в таких стандартах наше государство нуждается, и государство, и общественность нуждается в этих стандартах. И в примерах этой работы, особенно, я уже говорил, которые не просто прописаны, В формі методических каких методичних рекомендацій, а которые запущені як пілотні проєкти, которые работают і показують свої результати. Станом на 1 травня 2014 року в жіночих виправних закладах в Україні знаходиться близько 5700 осіб. Основною метою програми реінтеграції є запобігання скоєну злочинів і повторному ув'язненню, а також успішне повернення до суспільного життя. За весь період роботи центру реінтеграції Дім на півдороги з 2010 по серпень 2014 року. 88 жінок повністю пройшли програму, та лише троє з них скоїли повторний злочин і повернулись до місць позбавлення волі достовірно відомі випадки. Порівняно з 2012 роком кількість випускниць центру збільшилась удвічі – до 37 за 2013 рік. За попередніми оцінками, в 2014 році учасницями і випускницями центру стануть вже понад 60 жінок. Зважаючи на зростаючу потребу у послугах з реінтеграції, з кінця 2013 року кількість місць для учасниць центру збільшено з 10 до 15, а на початку 2014 року – до 19. Певною мірою це спільний проект між конвіктус Швеція та Конвіктус України. І в той же час це проект, який підтримується урядом Швеції, а отже, підтримує уряд України. Тож тут існує важливий рівень між урядової підтримки, спрямованої на допомогу Україні в досягненні стандартів Європейського союзу в кількох сферах, і в цій, зокрема.